Ребятулечки, всем привет! Любви, здоровья, успеха, удачи, всего хорошего. Короче, сегодня у нас хрен знает какое число, четверг. Пришел с утра пораньше до машинки. Сегодня будем крутиться на Сочи. Там тепло, говорят, а у нас снег выпал. Ну как выпал, не то, что прям выпал, ну так, насыпал. Вот. Все, пришел, короче, проверил масло. Вчера же поменяли. Проверил масло. Ну как обычно, полуровня. Я больше не заливаю. Полуровня масла. Антифриз посмотрел, пустой бачок. Потому что вчера мало залили. Вот. Я сейчас пошел, литрушку купил, долил до уровня. Все четко. Он даже уже машинка прогрелась, уже почти полтинничек. Завелась нормально, вообще отлично. Теперь у меня есть прогревочные обороты. О. Сейчас все включил. Где-то 1200 сделал. 40 хит ровненько, все хорошо. Вот. Что вам еще рассказать? Загрузка у меня в 9. Прямо возле дома, повезло пипец. Я думал, к 9 ехать, куда-то грузиться. Блин, это ж пробки, всякая херня, это ж так долго. Ну потом навигатор забиваю, а она оказывается рядом через дорогу. Фух, а я не знал, что там улица такая есть. Бывает и такое. Ну, короче, ништяк. Греем машину, ждем 9 часов. И погнали грузиться. Потом найдем еще догрузим. Еще догрузимся и чу, точку. Все, давайте. Короче, ребятки, вот так вот меня грузят. Впереди он первый адрес. А вот это вот на второй адрес грузят. Очень долго, просто, ребят, невероятно долго. Булочка уже в шоке. А все только начинается. Еще 2 дивана. Сейчас закинут, еще 2 дивана будет. Все долго, очень долго, поэтому я не люблю возить мебель, блин. Потому что все через сраку, блин. Короче, ребятки, всем обратно привет. Загрузился я в Адлер и Сочи. Мебели, короче, тонна 400, 2,5 тонны стройматериалы. Итого получается 3900. Блин, лоханулся конкретно. Побоялся, что заявок до вечера не выскочит, взял эту мебель гребаную. Столько я с ней проколыхался. Я в 12 туда приехал, уже 4:30, я только домой еду. Ой, блин, потом зашел в IT, а там за 1,5 тонны дают на 6000 больше. 3 палета. Ну, правда, 3 выгрузки, 3 палета, 3 выгрузки. То есть 2 выгрузки в Сочи и 1 выгрузка в Адлере. Как раз у меня вторая точка тоже Адлер. Ну а что сделаешь, значит так надо. Блин. Никуда не денешься. Сейчас в пробке стою. Напротив индустриального пробка. Авария, говорят, там впереди. Да, конечно. Хотелось повеселее, поинтереснее. Как получилось, а что делать? Так что сейчас еду домой отдыхать. Выгрузка завтра в 9.
Так что еду домой отдыхать. Часов 12 в час выйду. Ну, как обычно, чтобы к утру там приехать. И поеду потихоньку. Ну, а что делать? У нас снежок пошел. Метет страшно. Надеюсь, ненадолго. Завтра уже плюс должно все растаять. А сейчас метет, блин. Ветрюганище. Жесть какая-то. Блин, я сегодня вот в IT сидел. Смотрю, столько грузов. Вот, по 1000, по 1500, по 2000. Это там не 50, не 100 килограмм. А нормальные там 800, тонна. И за такие деньги отправляют. И у всех да груз, да груз, да груз, да груз. До грузов куча. По 1500. А нормальных грузов нету нихера. Ну не знаю, что будет дальше, блин. Что-то мне вообще нету настроения никакого на работу. Надеюсь, потеплеет, получше станет. Короче, сегодня еду в Сочи, завтра выгружаюсь, еду обратно. На следующий день еду в Леруа. А нет, сначала еду в Муравей. Надо купить 2 асбестовые трубы, 40-ки огромные, на заезд. Потом надо заехать в Леруа, купить двери входные. И потом поеду грузиться в кровельный центр профнастила. И поеду в Коневскую. Вот там стройка. Надо позаниматься. Как раз посмотрел, суббота-воскресенье. Ну как, прохладно, ну и осадков нету. Вот мне надо за субботу, за воскресенье. Аджара Гуджу. Сделать все четко, быстро. Блин, если честно, так стройка нравится. Именно крышей. Вот я вспоминаю, я как-то работал. Вот. На стройке, на крышах. Блин, работа легкая. Ничего тяжелого носить не надо. Ну, единственное, что по высоте лазишь и все. Ни в бетоне, ни в цементе, нигде ничего. И платят хорошо. А почему бы и нет? Это было, я не помню, наверное, 2008 год. Тогда у меня по 30 тысяч выходила зарплата. Когда так, в основном 10-11 тысяч, это было прям ничего себе. Где мои 16 лет? Раньше все было хорошо. И в Леруа на доставке работал, по 200 тысяч зарабатывали. И на стройке работал. Фура разложилась, сложился чувак. Поэтому и пробка была. На стройке работал, тоже денег было, блин, как у дурачка фантика. А, что-то, да, неинтересно было. Молодой, кровь горячая, надо было гулять. А сейчас и не знаешь, где эти деньги можно заработать. Ну, вы представляете, на хозяйской машине, работая в городе, зарабатывая по 170 тысяч. 160, 170, по-разному. Что, плохо, что ли? Я считаю, отлично.
Ладно, короче, распиликался. Давайте, вроде пробка закончилась. Буду вырываться. Дядя Фура, пусти меня! Начальники! Че вы все как шляпы ебаные? Все, давайте. Поехал дальше. Гляньте, какая дорога. Каток. Только одну аварию проехали. Фура сложенная стояла. Вот подъезжаем, еще одна авария. Газончик. Ребята, 4 тонны, глянь. Газку даешь и поехала. Да не говоря о том, что... О, еще одна авария, блин. Да не говоря о том, что в горку ехал. Да, на бензинке такого ты не сделаешь. Ладно, все, поехал. Ребятки, доброй ночи. Гляньте на этот шедевр, произведение искусства. А гляньте на вот эту погоду. Это просто жесть, это жесть. Гляньте. Блин, интересно, что там на перевалах будет, прям аж очень интересно. Короче, херня у меня такая тут получилась. Где-то, сука, масса плохая. Верхний перестал гореть, средний перестал гореть и нижний перестал гореть. И вот этот еще старается, такой в пол накала. Ну, скорее всего, масса это по-любому. Снизу провода пошевелил, нифига. Фонарик, от которого запитано, все горит. Где-то что-то отгнило. Придется обратно на выходные делать. Ну, остальное все горит. Все, помчали. Дорожка обещает быть веселенькой. Что у нас там? А, еще не прогрелась. На прогревочный поставил. Работает. Мурчит. Мурчит, красавчик. Ух, как залетает, блин, это ж просто пипец. О, ребяточки, это жесть какая-то, блин. Пальцы поотмерзали нахер, пока заправился. О, вот это да. Вот это погодка. Я не знаю, минус 4. Ну такой ветрюгань. Сейчас я остановился, аж, блин, заикаться начал. Остановился в Адыгее. А тут как раз напротив водохранилища. Оно так жестко, блин. Ветер такой. Метет, конечно, блин, вообще. Жесть. Все потихонечку едут. Я тоже потихонечку. Все, заправился. Поехали. Блин, аж машину наклоняет. Такой ветрюганище, блин. Жесть. Ну все, смотрим дальше. Смотрим, что там в горячем ключе интересного. Не видно, да, на камеру, блин. Гляньте, он на фонари метет вообще жестко. Просто сильный ветер. И снежок небольшой. Небольшой снежок, но сильный ветер. Блин, аккуратненько надо, аккуратненько. Ребят, видите, газель едет впереди. Леруа Мерлен, цельнометаллическая. У нее уже 2 раза жопу уносило от ветра. Вон, гляньте, херак боком становится. Это пипец.
Это, конечно, жесть. Два раза его снесло. Зато трешечка он поехала, обогнала меня. Вообще налегке. И не шевелится. Да, конечно, блин, погодка радует. Я аж попутал, блин. Смотрю на нее, ветрюганище такой, только шу. И у нее жопа херак повернулась. Я думаю, нихера себе. Вот это да. Все потихонечку, все на аварийке едут. Никто никуда не торопится. Да, я не знаю, если бы я пустой бы ехал, я бы, наверное, не смог бы ехать. По-любому. По-любому бы не смог. Вы видите вообще, что творится? Это жесть. Ребята, жесть. Молоко. Тупо молоко. Сейчас на свет выехали, хоть что-то. А так чистое молоко. В горячем ключе уже обстановочка получше. Уже ветер другой, уже едем нормально. Но все равно метет снег. Хоть бы до Молдавановки все утихло. Вот в таком вот состоянии перевал. Медведи. Посыпанный, но не почищенный. Решили, что не надо чистить его. Но посыпать посыпали. Но вроде поднимаемся нормально. Едут навстречу, машины едут и обгоняют машины. Надеюсь, в Жугбе будет получше и дорога, и все остальное. Тяжковато с 4 тоннами на третьей подниматься. Но поднимается. Грузятся ребята, вон стоят. Сейчас поедут чистить. Ну все, поднялся, слава богу. Чистят. Догнал он машинку какую-то, надо держать дистанцию. Все, буду спускаться. Давайте. Короче, за перевалом вообще даже не пытались очистить. Прям едешь, зубодробильная какая-то доска. Все дребезжит он. Снега пока мест не меньше. Что-то не хочет он уходить. Ну как, тут там меньше, ну не намного. Сейчас доедем до Джубы, посмотрим, что там. Все, ребятки.
Джугбу проехал. Все, снег закончился. Так, по мелочи. Ну, асфальт просто мокрый. Все, теперь можно со спокойной душой до Мамайки ехать. Главное, чтобы там на Мамайке не выпал снег. Тут также ветрище, холодно, но снега нету. Все. Мы мчим потихоньку, полегоньку. Взял сникерса и кофе. Что-то уже подрубать начинает. Не поспал нифига. Ну, посмотрим. Все, Лермонтовку проехал. Снегом и не пахнет, сухая дорога. Все хорошо. Едем. Ну, ветрюганище, конечно, пиздец какой. Ой, простите, пипец какой. Все, ребятки, доброе утро. Доехал я до Сочи. Слава богу, перевал пустой. Ну, не знаю, до Дагомыса снег шел. Ну, таял сразу. Поэтому нормально. Короче, я перед Туапсе увалился, подремал чуть-чуть. А то что-то перед выездом не поспал. Охота была вздремнуть. Так что так. Сейчас сразу поеду на выгрузку. Должны уже 6:30, должны уже запустить. И еще рубанусь до 9. Чистенькая, хорошая дорожка. Только пасмурно. Ребята, короче, в Олимпийском парке людей сюда привозил, когда еще на автобусе работал, строить вот эти дома, убирать деревья, сажать. Там сзади получается набережная с дельфинами. Короче, родные кушери. Все, короче, выгрузился, все долго, все, блин, уже время 2 часа почти. Начало 2. Все, короче, выгрузился. Выезжаю с Адлера. Поеду домой. Кушать охота уже, пипец. Сейчас доеду до Дагомыса, перекушу. И все. Все, короче, ребятки, всем любви, удачи, успехов, здоровья. Всем пока, живите громко.